Слазь. Он, короче, вот так вот типа взял, короче, вот так вот бросил. Это, короче, был ручник. Хэндбрейк. Начинаем ехать, короче. Только не снимай мое серьезное лицо, Саня. Все нормально. Немножко вот подальше поставил, да. Сейчас будет анекдот с включением скорости. Короче, она где-то рядом с первой, но ниже второй. Короче, блин, надеюсь, я ее включил. Соует. Все? Задняя? Включил. Я сам в шоке. Я не знаю, как это что-то назвать. Руль? Короче, это у нее еще есть гидроусилитель. Есть, да? Да, да. Лишь бы не заглохнуть. А скорость зачем держишь рукой? Привычка. Я не слышу, что им говорят. Я тоже. Ты как будто трубу перекрываешь с этим рулем, вот, знаешь, такую большую водопроводную трубу. Ты точно водитель автобуса учит, а не на сантехника.